Всем добрый день! Я хочу рассказать об одной проблеме, которой, наверное, люди уже все сталкиваются, имеющие автомобили Renault Duster, просто Renault Logan. То есть, когда ты едешь на автомобиле, по неровной дороге, у тебя иногда идет такой звук дребезжащий, и все думают, что это защита. На самом деле, это вот здесь вот капот. Вот он сейчас у меня, конечно, уже сделан, но я покажу, как эта проблема решается очень простым способом. Мы берем двухсторонний скотч, так называемый. Открываем капот. И на местах резинки мы наклеиваем вот такие вот квадратики, которые сделаны из двухстороннего скотча. Вот, но у меня осталось, в принципе, одну наклеить на свое место. Ну и, в принципе, как говорится, все это готово. Главное, на последних, то есть здесь у меня 3 слоя сделано, здесь по одному, по краям 3. Пленку оставляю, чтобы не прилипло и не отлипло. Поэтому после этого дребезжание должно пройти. Это я уже проверил на своем опыте. Оп. Слышите? Вибраций нету. Удачи на дорогах!